Chihuahua. Venga. Bien. Venga. Все события такое ждали с нетерпением, с пополнением, праздник в доме, радость, поздравления. Пусть растет малыш счастливым, самым замечательным, и семья гордится сыном, будет обязательно. Birthday to you. Birthday to you.
cream cones and riding his tricycle too, but most of all, yes, most of all, Elmo loves you. Do-do-ba-do-do-do-do-do-do, Rafika! Elmo loves his mommy. Elmo loves his daddy too. От улыбки в небе радуга проснется, поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется. Тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запеликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. От улыбки солнечное дно перестанет плакать самый грустный дождик. Сонный лес простится с тишиной и захлопает зеленые ладошки. Тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик забеликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. Получается, сегодня замечательный день. Замечательный весенний день, и отмечает свой день рождения наш, ну, уже взрослый именинник по имени Кирилл. Итак, друзья, специально для вас папа Рома, мама Аня, конечно же, братик Джессен и именинник Кирилл. Я попрошу вас аплодисментами встречать нашего именинника. Совершенно не слышно ваших аплодисментов, ваши аплодисменты, друзья. Ну что, друзья, спасибо. Спасибо. Итак, друзья, я знаю, что сегодня и родители, и наш именинник волнуются, безусловно, у него сегодня замечательный праздник, его настоящий первый день рождения. Хочу пригласить сюда для первого тоста бабушки, дедушки, готовы уже, в принципе, Женя и Коля. Женя и Коля, Николай, пожалуйста, мы вас просим сюда, а поближе. Пожалуйста. Вот здесь микрофон, и у вас есть команда сказать. Пару хороших слов на лучшее нашему жениху. У нас сегодня такое очень торжественное событие. Первое день рождения нашего первого внучка. Мы хотим ему пожелать в этот день рождения, чтобы у него всегда была улыбка на лице, чтобы у него всегда рядом было много друзей. Всегда была семья рядышком, чтобы ему сопутствовала в жизни удача, чтобы он был здоров. И хочется пожелать всем присутствующим большое спасибо. Thank you very much everybody for coming. And we appreciate that, because I know it's a lot of people that speak English, so we really appreciate everybody that came, and thank you very much. That's that beautiful day that we want to celebrate with everybody. You came and you are with us. Thank you so much. Спасибо большое. Да, от всего сердца, всей души, поздравляю тебя с днем рождения и хотите мы пожелаем, чтобы в твоей жизни всегда присутствовала любовь, чтобы ты был любим, друзья.
что когда ты будешь любим, ты можешь совершить все препятствия, покорить любую гору. Я поздравляю тебя с днем рождения, хочу, чтобы ты любил и был любим. Я целую тебя. С днем рождения. Спасибо, спасибо большое. Итак, друзья, полюбуйтесь на эту замечательную семью. Я думаю, что и родители счастливые, молодые, красивые. И, конечно же, наш Кирилл заслуживает аплодисментов. Ваши аплодисменты. Happy birthday, Кирилл! Happy birthday! Ваши аплодисменты. Всех, всех, всех делайте, всех, всех, всех. Happy birthday! Это противопожарная свеча, чтобы вы знали. Happy birthday! Ваши аплодисменты. Давайте наградим родителей и Кирилла аплодисментами. That's right, that's right.